тяжелая очень была игра, не просто соперника, они тоже вышли с первого места со своей зоны. На финале ну, не может быть слабых соперников. Очень тяжело далась эта игра. Хоть забили быстро два гола, но потом очень-очень тяжело было. Они тоже играют в футбол, стараются играть в футбол, как и мы. Из-за этого такой накал срастей еще 3-2 на последних секундах. Они могли сравнять, мы могли забить и четвертый. Так игра сложилась. Команда вообще новая получилась. Они ни разу не выходили на финальную часть ДФЛ. Тяжело. Первый раз хорошая команда. Там много хороших футболистов. Быстро забили на первых минутах. Это ну, не расслабило команду? Не казалось, что уже сможете довести игру без проблем до логического? Ну, было такое, наверное, в мыслях, что, что забили уже. И, ну, да, что уже можно и отдохнуть, на завтра готовиться. Что она просто дастся и все. Цитайшвили забил третий гол, он как бы оказался победным. Что бы ты сказала по, по этой голевой комбинации, по уровню исполнения, взаимодействия? Ну, это как и первый гол, просто в первом голе мы забили на ближнюю штангу, я прибежал, а во втором, ну, в третьем Цитайшвили дальнюю замкнул штангу, как и учили на тренировках, ближняя, дальняя и будет гол Перед вами стоит мега-задача, и она традиционна для киевского «Динамо» – выигрывать в каждом матче. Вот, собственно, вы выпускники, и присутствие здесь Игоря Костюка, старшего тренера команды «Ю-19», который на данном этапе формирует свою команду, является ли дополнительной мотивацией? Конечно, хочется показать себя, что ты достойный играть в этой команде «Ю-19». Новые тренера в ней будут смотреть всех заново, так что у каждого есть шанс попасть туда. Показывай себя, выходи на поле и все.